Не ждите чудес, чудите сами. Я занимаюсь этим профессионально. У меня сегодня шайхун, костер лесника, красный чай, высушенный естественным образом на солнце. О, знаете, на что похоже? Блин, пахнет сникерсом. Офигеть. Пахнет какао. Окей, let's go. Хлебность, которая часто присутствует в красных чаях, здесь приобретает какой-то супер деликатный, богатый характер, легкая терпкость. Напоминает что-то такое винно-коньячное, это корки хлеба ржаного или бородинского, сливочность мороженого. За что я люблю красный чай? За то, что у него просто бесконечное тысячи проливов. Шупуэр обычно выдерживает где-то 4-5. Красный постоянно это 8-10. Сколько хочешь, столько лей. Этот чай вообще не заканчивается. Очень вкусно. Спасибо от души всем моим подписчикам.